Ну, прежде всего, это рождение Христа. Закончился Великий пост, где люди очистились и душой, и телом. Это праздник, прежде всего, для меня семейный. Теплый праздник. Это когда кутя. Это собирается семья вокруг тебя, все близкие, знакомые, друзья, всем радостно. Это все такой праздник, ну, наверное, самый лучший праздник в году для меня. Видели просьба, позвоните своим родным, близким, чтобы они больше с вами общались. Ну и, в общем-то, с праздником вас, друзья!